Сергей Рыбалко. Нашим дедам и отцам посвящается 75-летию Великой Победы. Молодости нашей не досталось, что на долю выпало отцов. Шли они сквозь пули и усталость, глядя смерти огненной в лицо. На плечах солдатских выносили боль утрат и грусть тяжелых лет. Сколько их, что головы сложили, сколько их, что с нами больше нет. Это знают лишь степные дали, где прошел их грозный, трудный путь. Шрамы от осколков до медали, гордо украшающие грудь. Белые, прямые обелиски, память не вернувшихся с войны. В день победы кланяюсь вам низко, вам, седым защитникам страны. Вам, живым и павшим, что стояли насмерть за Москву и Сталинград, чтоб победу нашу добывали, испытав войны кромешный ад. Сколько бед и горестей досталось нашим славным дедам и отцам. Пусть же будет их спокойная старость, а их жизнь примером станет нам.